Лиза, мы можем поговорить? Нет. Мне еще кучу отчетов надо писать и вообще в Москву звонить. Лиза, мы вместе работаем. Ты не можешь вечно от меня бегать. Миш, да между нами еще даже не было ничего. А ты уже татухи набиваешь. Ты прав, я психолог, да. И я сразу секу зависимые неправильные отношения, которые обречены просто на... Это старая татуировка. В смысле? Ну, у нас во дворе девчонка была Лиза, королева района. Мы с пацанами как-то выпили, и она спор набила ее имя себе на руке. Это татуировки лет 20. Ты вообще ни при чем. Серьезно? Я, конечно, все понимаю. Но я уже в Москву хотела переводиться из-за тебя.